В жизни вас будет сопровождать страх. Но это вам решать, насколько часто. Вы можете всю жизнь воображать себе привидений, тревожиться за свой будущий жизненный путь, но на этом пути будет все, что творится здесь. И решение, которое мы принимаем сейчас, основано либо на страхе, либо на любви. Многие из нас выбирают себе путь из чувства страха, замаскированный под полезность. Я просто загружаю такие видео. Это приносит мне деньги каждый день.